Всем привет! Одна из причин стуков в передней подвеске Lada Largus, а также Renault. Касается это прежде всего Largus'ов 16 клапанов, у которых стоит вот такая вот ТРВшная суппорта. Значит, предыстория. Когда купил новым Largus, первые 5-10 тысяч проблем не было. Потом появились стуки. Приехал к официалам, они проехали со мной и сказали классную вещь. Это, говорит, машина не предназначена для езды по плохим дорогам. Я это понял и уехал от них. Значит, в процессе всяких изучений было выяснено, что стучит вот этот вот суппорт. Вот так вот он ходит туда-сюда. И ничего с этим нельзя было поделать. Я ставил сюда и пружинки, стяжки. И что только не придумывал. Гремит и гремит. Все, идеальная подвеска в идеале. А едешь, как будто бы у тебя что-то, поломано впереди. Что-то гремит все время на кочках. Вот. И это очень сильно нервирует. Значит, какой выход в итоге оказался? Вот здесь вот есть такие скобы. Нижняя скоба и верхняя скоба. Значит, у верхней скобы отгибаем вот эту вот часть вот сюда. То есть вот таким вот образом отгибаем. Это делается для чего? Для того, чтобы она вот так вот подпружинивала суппорт, соответственно, выбирая свободный ход, который и провоцирует стуки. Но в чем особенность? Значит, можно просто загнуть пружину, конечно, если у вас хорошие еще диски, хорошие колодки, то есть, в принципе, свободного хода хватит. Но если у вас идет выработка по колодкам, по диску, то вот здесь вот на скобе желательно проточить подшипником. Почему? Потому что вот в таком положении у нас суппорт туда-сюда ходит. И вот здесь вот она при выработке колодок и дисков, соответственно, свободному ходу суппорта мешает вот эта скоба, когда она выгнута. Поэтому подтачиваем вот здесь вот. Если этого не подточить, то у вас будет суппорт при движении упираться в скобу, и как она будет машина тормозить, я не знаю. Вот таким вот образом можно устранить стук суппорта в Lada Largus. Это касается, как я сказал, уже больше 16 клапанов, потому что на 8 клапанах у них на колодках здесь стоят усики, и они поддерживают суппорт. Тем самым нет стуков. Ну и, конечно, нужно периодически смазывать направляющие с суппорта. Вот такое вот решение проблемы.